Всем привет! Это подкаст продакшена «Место силы». Я Оксана Мафагела, креативный продюсер в этом продакшене. И сегодня мы поговорим про кибердеревню. Второй сезон наконец-таки выходит. И сегодня в гостях Сережа Васильев, режиссер, и Сергей Тихачев, актер, главный герой Николай, да. Здрасте. Ну что, привет. Привет. Привет, привет. Кибердеревня вышла на новый уровень, она теперь вышла колбаса. Вышла колбаса. Максимальный уровень. Максимальный уровень. Что за колбаса, я не пойму. Это колбаса бренда замечательного «Папа может». Ага. И это коллаборация, получается, нашего проекта, Кинопоиска и, собственно, бренда «Папа может». То есть это такой тройной удар. И то, что наш проект кому-то интересен из брендов, это довольно интересно. Вот. Это довольно интересный опыт и для нас, и, я думаю, для самого бренда. Я сильно в восторге от того, что как зародилась вообще кибердеревня. Понимаю, что вы все это уже обсуждали, но я с вами это не обсуждала. Это же супер круто, что от идеи, просто идеи сделать какой-то прикольный ролик. Ну, расскажи вот этот путь. И как ты выбрал Сережу, как ты уговорил на безденежье сниматься в YouTube ролике киберпространства какого-то. Это было время ковида еще. Мы по очереди все болели ковидом, и там поэтому съемки периодически откладывались. Вы Вот, да. это команда Да. ребят, которые делали, вообще графикой занимались. Ну, да, то есть я на тот момент ушел из студии компьютерной графики, вот, потому что немножко устал от работы над графикой к другим проектам, потому что, ну, просто это утомляет. Вот, и захотелось что-то сделать свое для души, и, в общем, я собрал команду из знакомых ребят. Это был Илёша Фомин, это был Рома Коробко, оператор, с которым мы познакомились еще будучи в Авгике. Это были Юлиана Волкова, звукорежиссер, Саша Таратынов, Федя Ведерников, Оксана Басманова. Это мы как бы такой в гиковской компании собрались и, в общем, просто поехали на 2 машинах в Рязань. Вот, а, собственно, с Сергеем Игоревичем мы познакомились тоже в Авгике, то есть мы вместе принимали участие в работе над дипломным проектом Игоря Короткого под названием «Деструктора». Вот, В качестве кого ты был? Я делал графику. Он рисовал все. Да, Там да. была даже не графика, там была такая Анимация, да. анимация. А ты Да-да-да. озвучивал? Нет, я там играл главную роль. Был А. короткий метр. Деструктор, он очень смешной, он лежит на Ютубе. Можно посмотреть смешное детское кино. Милое, теплое, забавное, 26 минут, большое, длинное для короткого метра. Я там играл главную роль байкера. И мы с Игмичем долгое время общались дистанционно. Просто мы нигде не виделись, мы переписывались. Он меня видел в кадре, ну, только в кадре, то, что его не было на площадке. А я видел, как нарисована вот эта не графика, а анимация. Это был бесконечно талантливо. Там такие Там стилистика перевороты. комикса, да, куда-то да. комиксы, когда переворачиваются на 90 градусов, отсюда летает, улетает. И это не графика, это не 3D, это просто, ну, мультик. А потом вот Игмич прислал эту историю с кибердеревней. И она была очень смешная. Очень мне понравилось. Я прям... А сразу был Сережа на главную роль? Или ты кого-то подумал? Нет, не сразу, на самом деле, потому что изначально я вообще планировал, что это будет фермер, то есть на ферме, которого мы снимали. Вот, и как бы, когда я написал сценарий, я подумал, что он может сыграть, но потом все-таки возникла идея позвать актера вот на эту роль, и как-то так... То есть ты попробовал сначала ферму? Нет, я не попробовал. Это был, да, это интуитивно стало понятно, что все-таки это, ну, такая, как бы, это роль полноценная, вот, которую нужно воплотить, и нужно иметь мастерство и харизму, вот, и, в общем, сразу сказал, да, что бюджета у нас нет, вот, но, тем не менее, Сергей Игоревич сказал, что он будет сниматься за 1 рубль. За ни хрена. Да. Там не было этой паузы. Нет, бюджета у нас... Нет, вот этой паузы не было. Бюджета у нас нет, там не было, там сразу был этот крик. Сережа, почему ты на это подрядился? Звучит как: у нас сценария нет, денег нет, едем под Рязань во время ковида. Я! Кто на меня смотрит? Я! Потому что, ну, смотри, мы не все работы делаем за деньги. До сих пор это осталось так и сейчас. Сергею Дмитриевичу про то, что вот я считаю его талантливым по его прям первой анимации, я говорил тогда, когда как бы талантливый чувак тебе дает материал, который ты хохочешь сразу, как только читаешь. Ну, а что еще надо? Ну, на мой взгляд, ничего. Когда бы вы знали, из какого ссора растут цветы, не ведая стыда. Никогда не знаешь, что ты, когда и где. Да, но это вообще клево. И вот сейчас Клёво, второй сезон полна на сосисках. Вы понимаете, ребята? Вы оказались на сосисках. Кто мог подумать? Это ачивка, жизненное достижение. У меня ачивка.
второй сезон. И расскажите вообще по ощущениям. Вот, Сереж, ты как актер, ты как режиссер, Мгм. как внутренне, чем отличается второй сезон? Мы сейчас говорим не структурно, а внутренне вообще, как вы внутри второго сезона уже? Я понял. Ну, мне кажется, что для меня, я могу сказать, чем отличается для меня, потому что первый сезон это был вообще первый опыт создания чего-то большого, потому что все-таки снимать короткометражки на Ютубе и снимать 30-минутные серии, это далеко не одно и то же. То есть это 10. Да, 10 штук, то есть это вообще абсолютно разный масштаб. Вот, и этот был для меня впервые. То есть я никогда до этого ничего большого не снимал. То есть я не снимал ни фильмов, я не снимал ни сериалов никогда. Вот, и поэтому для меня все было интересно, все было в новинку. И для большей части нашей команды тоже. Как бы первый сезон для меня был таким как бы веселым путешествием на горящем паровозике. То есть, Мгм. потому что, как бы было много чего в новинку, было много что непонятно. Вот. А второй же сезон уже делался с опытом определенным. То есть я примерно понимал, что получается, старался не принимать решений, которые могли бы нам, скажем так, испортить историю, да, испортить работу в целом. То есть, например, в первом сезоне у нас были персонажи, от которых, там сценарий писался, как сказать, поступательно, да, то есть и очень многие ветки и персонажи, они просто не имели особого смысла. Вот, во втором сезоне я постарался избежать этих проблем, и для меня он просто такой более осмысленный, что ли. То есть он такой более собранный. Мне кажется, в нем лучше работает история, он как бы смотрится более цельно, Мгм. более кинематографично. Я согласен. Второй сезон, я в данном случае как бы чуть с другой стороны, он более... Это правда, там история закончена. Все линии. Все Потому что линии первый- закончены? Ну, слава богу, потому что первый оборвался на чем? Это вам предъява, кстати. Я вот как зритель хотел вам предъявить, на чем оборвался. Вот я сижу, смотрю. Дыщ, решетка, у меня и все. И жди 2 года. Ну, что это? Клиффхенгер? Клиффхенгер, да. Ребята, за такие клиффхенгеры надо на этих хэнгать с вас самих на Ну, а клиффах. так Я вы как зритель оказались- негодуя. Здесь прекрасно все линии, все история завершена. Прямо это хорошо. А Там третий- появились всякие новые персонажи, и новые истории. третий сезон, как сказать, во-первых, все зависит. А подождите, вы про второй все уже, про третий? Да. В третьем, вы знаете, мы же его еще не делали. Нет, ну к тому, что в первом сезоне клиффхенгер, в втором сезоне все линии закрылись. Все, подожди, давай сейчас доживем до второй, надо посмотреть сейчас. Да, но мне кажется... До третьего дожить еще надо. Да, надо дожить, и как бы, мне кажется, создание третьего сезона и возможность его зависит от результата второго. Вот, потому что если зрителям понравится и как бы получится хорошо, да, то, конечно, думаю, что третий Открыть сезон... линии можно? Да, Третий- ну, в третьем мы сезоне? специально все так сделали, что А, можно. Ну, смотри, давайте смотреть про глаза. У всякого сезона есть, вообще как у всего, рождение, жизнь и смерть. Хорошие сериалы — это те, которые уходят до смерти. Короче, нам надо уйти раньше, чем, закончить сериал, раньше, чем поймешь, что это уже жвачка. Вот мне интересно, как это происходит. Вот, к примеру, мне понравилось Gravity Falls, знаете мультик? Да, Вот конечно. он классно... Шедевр. 2 сезона, Шедевр. и он осознанно закончил сериал. Это выглядит так, что я вас подбиваю закончить кибердеревню Да. второго Не, ну сезона. давай, Это она статья, права. между прочим. Сергей, да она права. Вы знаете, да. К дьяволу, хватит. Спасибо, микрофончик. Но мне И правда вышел. интересно. Вот вы заходите в эту цепочку многосезонности. Мгм. Как понимать, что вами ведут не как бы предложение, кинопоиск или там, продолжение и возможность сниматься и сниматься дальше? Оксана, это ясно А по реально сценарию творческое сразу. По ощущение? сценарию сразу понятно. Вот Сергей Митчев в этом плане по хронологии все четко разложил. Сейчас выйдет второй. Мгм. Мы посмотрим, как он выглядит со стороны, и глазами, в том числе, мы увидим глазами зрителей. Мы поймем, как это принимается, как есть и так далее. Поймем это мы, поймут наши продюсеры, поймет Кинопоиск и так далее. Дальше, да, предположим, все, допустим, ок. Да. Все хорошо, нас посмотрели, и как бы вроде все не хуже, чем первый, например. А лучше, может быть. Дальше это все будет понятно из идей третьего сезона. Вот что, как бы то, что Васильев придумывает или видит написано, те идеи, которые как бы к нему стекаются как к шоураннеру, к автору, там сразу по сценарию видно, тебе надо занимать, или это уже все. И как бы я стараюсь, допустим, вот второй сезон, как бы сознательно мы делали его отличным по стилю вообще, в принципе, и построению истории от первого, потому что, было интересно, во-первых, просто история так была развернута, что как бы стилистика мокюментари, скажем так, она уже немножко себя изжила.
Вот, она по сравнению с первым сезоном она была просто не нужна, поэтому второй сезон более кинематографичный, вот, и это подталкивает вообще, в принципе, и историю, и события, и эмоции персонажей, как подавать немножко по-другому. Вот, и мне кажется, что если говорить о третьем сезоне, то тут там тоже нужна будет определенная трансформация. Допустим, Сережа, ну вдруг понимает, прошел 3-й сезон, там 4-й, он понимает, а я больше не хочу снимать кибердеревню, и он отказывается. Это коммерчески становится проект, его могут в целом как бы взять и отдать другому режиссеру. Такое может случиться? Ну, мне кажется, что одно другому не мешает, потому что у нас уже был прецедент, когда, допустим, отдельный спецвыпуск про такси снимал другой режиссер Байбулат Батуллин. Вот, и мне кажется, это был хороший опыт. И мы сознательно пошли на это, потому что, ну, как бы у нас на тот момент шла работа активная, кипящая над вторым сезоном. Вот, и совмещать и производство этого спецвыпуска, и создание второго сезона было невозможно. Вот, поэтому, мне кажется, наоборот, то есть каждый режиссер привносит что-то свое, вот, и я не вижу в этом ничего плохого. То есть, более того, это может как бы освежить как раз-таки там, допустим, третий сезон. То есть, ну, как бы вполне возможна ситуация, при которой, допустим, я буду снимать там не все серии. Но, безусловно, все зависит от сценария. То есть, конечно, если будет сценарий по каким-то причинам неудачный, да, то, ну, я думаю, что как бы никто не будет заинтересован в том, чтобы сделать плохо для того, чтобы просто сделать. Во-первых, я хотела спросить про робота Али, потому что прикольную штуку запустили, что подписчики Кинопоиска придумывали имя этому. А почему вообще? Как это зародилось? Как Ну, мысль? да, этот робот изначально в сценарии действительно назывался Али. Али. Да, Али, как в честь, по мотивам «Джентльменов удачи». Вот, то есть там был Али Бабаевич, это человек, который увязался, тоже заключенный, который увязался за главными героями, вот, как бы ненароком, да, и вот, поэтому у нас была такая ссылочка, но просто со временем, по мере того, как сценарий завершался, это перестал быть робот, который увязался точно так же за главными героями, как подобно Али Бабаевичу. Вот, а просто это был робот, которого там сделала Людка для того, чтобы помочь отцу сбежать. Вот, но тем не менее, как бы имя Али рабочее приклеилось, вот, и в сценарии он фигурировал как Али постоянно. Вот, но в какой-то момент мы поняли, что, ну, это просто не очень логично. Мне пришла идея в голову предложить Кинопоиску организовать конкурс, вот, на придумывание нового имени Али. Вот, и на тот момент, когда мы И теперь он Мохаммед, знаете, да. В общем, голосованием это Мохаммед. Удивительно. Да, и на тот момент, когда мы записываем этот подкаст, мы еще не знаем, какое имя выберут зрители. Вот, поэтому, возможно, придется просто это потом вырезать на монтаже. Так, ну перечисли, какие имена сейчас лидируют. Да, значит, вообще у него была как бы первоначальная идея, что у него имя будет Вжух. Вот, один из вариантов, но дело в том, что Сбер выпустил сервис под названием Вжух недавно, и, в общем, это стало, скажем так, маркетинговой проблемой. Вот. А могло бы стать выгодной коллаборацией. Прибыльной. Эх. Да-да-да. Вот. Стол бы этот был золотой сейчас. Да, поэтому там и есть сейчас разные варианты имен. Они могут, не знаю, где-нибудь появиться. Я не знаю, как это делается, но... Ну, появится, как не знаешь, ты из студии видеографии. Ну, да. Вот. Но я сам никогда так не делал, чтобы что-то появлялось. Вот. Но, тем не менее, да. И, значит, там именно Жужик, Желток. Там, по-моему, еще есть вариант Бжих. Так желток, он же красный у вас. Не, он желтый. Это никогда их не смущало. Этих художников с их восприятием цвета никогда это не смущало. Он желтенький, все нормально, да. Да, он красный. Самое тупое было предложение имени? Да, не, ну там, как сказать, там было 100 разных вариантов, там, которые зрители какие-то предлагали, там были и какие-то около матерные варианты, естественно. Они мне нравятся. Но, ну, естественно. Просто все остальные варианты как будто предлагала Агния Барто. Ну, мне как большому взрослому дяденьке с животом и все такое неловко, когда его зовут Жужик. Ну, черт возьми. Как это? Тетеньки писали это. Да. Варианты. Вот, поэтому посмотрим, какой это выберут. Сереж, а вот, ну, ты вообще в основном, твоя основная деятельность, кроме сейчас, которая появилась так ярко, актерская, у тебя еще актеры звучания. Верно, я озвучиваюсь, и это ремесло, которое меня кормит каждый божий день, потому что съемки то есть, то нет.
А озвучка у меня, я все-таки давно в ремесле, у меня она, есть все время. Вообще, актер озвучания, это же вот когда он перед микрофоном, когда ему нужно озвучить, он же полностью входит в роль. То есть это полноценная актерская работа. Только голосом, без лица, тела и рук. Тело И не ног. подключается, нет такого Ты можешь подключать это для себя, но это не видит никто. То есть если ты что-то здорово сыграл смешной гримасой, никто этого не увидит. Если смешная гримаса помогает тебе сыграть голосом, просто как костыль, делай ее, конечно. Я, когда работаю с актерами как режиссер в озвучке, я как раз говорю, что вы делаете все, что вам нужно. Руками машите, ногами дрыгайте, не производя звука, мешающего производству. Тихо это делайте. Все, что вам нужно, делайте. Конечно. Я к тому, что там играешь только голосом, у тебя больше нет инструментов. Все твои инструменты отрезаны. Я вот, Сереж, вот ты был, вернее, вот так спрошу, был на озвучании, когда Рабагозина озвучивал Бурунов? Да, конечно. Вот как тебе работать, вообще, как работать с Буруновым? Во-первых, когда он просто озвучивает, при этом он не озвучивает себя, а он озвучивает робота, то есть это новая для него задача, он полностью с нуля Он озвучивает. делает роль. Да. Как тебе? Ты ему много давал задач или он много от себя давал в эту роль? Конечно, безусловно, Сергей Александрович это такой очень, как сказать, Большой мастер. Да, большой матерый актер, то есть, в принципе, он сам все прекрасно чувствует, ощущает. Вот, как бы и в силу нашего, как сказать... Специфики наши. Да, в силу нашей специфики у нас работа строилась так, что мы, как бы нам для того, чтобы полноценно собрать монтаж, нужно, предварительно сделать черновую озвучку Рабагозина. Вот ее обычно делал я, просто отдавал режиссеру монтажа, он расставлял как бы... Ты интонационно или просто по тексту? Да, интонационно. То есть и интонационно, и по тексту, то есть что мы понимали тайминги, да, мы понимали как бы правильный тайминг. Чтоб мы понимали тайминги, о чем я просил вас весь второй сезон, правда, к вашей чести вы это делали. Да. Больше воздуха давайте. Говорите медленнее в 2 раза, потому что Да. черновая, это, простите, что я перебил, черновая начитка в любом проекте, это касается, в каждом проекте есть черновая начитка, во многих, в рекламе, во всяких... Черновая Что такое начитка. черновая начитка? Это когда сели, например, рекламное агентство, продакшн-агентство село и начитал рекламный ролик. У них получилось 3,5 секунды. Они на это нарисовали графику и дают тебе озвучиваться. И оказывается, когда ты садишься к микрофону, и ты хочешь сказать «колбаса такая-то, лучшая колбаса», ты хочешь это... То это не 3,5, а 8. А этого времени у тебя нет. Потому что черновая такая бормоталка. Потому что тот, кто озвучивает в черне, не знаю, где ударение, никогда не рассчитывает на паузы, на актерскую игру, на вздохи и так далее. Это было... Бурунов мучился в первом сезоне, я заклинал режиссера, во втором Сергей Дмитриевич на площадке обычно за Рабагозина говорит, вот играет почему текст. Ты говорил, да, с паузами. Да, и я просил просто давайте больше, потому что Бурунову, чтобы было где играть, чтобы ему было время на реакции, на вдохи, на оценки. И режиссер, к чести, делал. Молодец вы. Да, молодец. Да, Во втором сезоне вы молодец. На первом, на самом деле, никто не мучился, все нормально. Кроме Бурунова. Никто не мучился, все нормально. Да, но тем не менее, действительно, как бы мы уже во многом учли опыт первого сезона, и там вот во втором стало понятно, как вообще, в принципе, строить процесс, чтобы это было удобно, скажем так, для всех. Допустим, когда Сергей Александрович напряжал, он же не смотрел весь сериал, да, он там не погружался подробно в сценарий, вот, и поэтому важно было, чтобы он сразу понимал контекст происходящего, вот, и в этом смысле черновая озвучка помогала, вот, а так, в общем, он просто слушал озвучку, смотрел черновую, да, смотрел текст, вот, и уже предлагал свои видения, да, свои решения, там, и юмористические импровизации, и эмоциональные какие-то интересные оттенки для отдельных сцен. Ты ему отказывал? Да нет, мне кажется, что озвучка тем и хороша, что, в принципе, мы можем попробовать много разных вариантов. Ты выберешь потом. Да, Попробуй. Он не отказывал, он врал. Говорил, да, вы запишите, но а сам сидел пометку убрать из монтажа. Нет, для справедливости ради я всегда так делаю. Да, и он на съемках так делает, что я не знаю. Да вы запишите этот вариантик, его не будет, а сам взять это. Да, вот. В общем, и так у нас строилась работа, и, в общем, получилось вроде хорошо, интересно. Вот, Сереж, мы с тобой это обсуждали. У тебя недавно случился большой опыт озвучания в плане эмоциональный опыт. Ты озвучил полный метр, где снимался Роман Мадянов. Покойный Роман Сергеевич Мадянов, да.
А, Значит, и давай расскажу эту историю. Это, возвращаясь как раз к профессии про озвучку. Значит, Роман Мадянов скончался в прошлом году, и он умер, мне кажется, был рак легких, он уходил и болел тяжело, и к финалу уже тяжелее и тяжелее, и он при этом снимался и работал. Он уходил прям как пацан, как вот мужик. То есть он приезжал, группы знали съемочные, он говорил, типа, ребят, я болею, у меня там все плохо, прогноз плохой, но мне так легче, поэтому я, с вашего позволения, поработаю. И у Мадянова осталось в постпродакшене, чтобы не соврать, картин 8 к моменту, когда он умер. Это когда вот они в разной степени готовности, но не вышли. Значит, я сначала озвучил одну картину, потом сериал, потом другую и так далее. И вот я там на сегодняшний день я озвучил их несколько. Где-то это вписки. То есть основной звук взят с площадки, но, например, есть сцены, где этого звука нет, или добавлены сцены, где он не доснялся? где он, например, ну, не то, что... Нет, он везде доснялся, но сцена, мы так же делали на Кибердеревне, нужно вставить сценку смысловую. У актеров ее нет в губах, но у тебя есть общие планы, ты можешь со спины обратную восьмерку взять, да, то есть, короче, это можно проговорить. И когда ты вписываешься, это ладно, потому что там основной-то массив голоса актера остается, а ты только там тебя чуть подрихтуют, как по частотке, и все. А было несколько фильмов, которые я делал от начала до конца. Та картина, о которой идет речь, она выходит или вышла в прокат 2 октября, называется «Мужские правила моего деда». Это очень теплый, очень добрый такой семейный фильм. У Мадянова главная роль. Там 2 главные роли — дед и внук. Он играет деда. Кино очень трогательное, очень теплое. Там была сцена, которая до слез меня совершенно, я когда его смотрел, до слез меня прям проняла, прям по-настоящему, вот прям хочется плакать. Роман Сергеевич, когда снимался, он уже знал, что у него рак легких. И как взрослый дяденька, он знал, что у него прогноз плохой. Ну, с этим долго не живут. Там роза выживаемости вот эта раковая, тяжелая по раку легких. И там есть сцена, где его герой приходит на кладбище, он вдовец, он приходит к своей жене, и у героя Мадянова плохой прогноз по сердцу. Ему доктор дал жить не так и долго. И он садится на лавочку и разговаривает со своей покойной женой. И говорит, что я как бы скоро к тебе. И она трогательная, просто для меня это особо трогательно. Вот так делал мой дедушка, тоже ныне покойный. Бабушка умерла в 80-м, дед в 87-м. Он ходил к бабушке на могилу разговаривать почти каждый день. Просто общаться, он скучал очень по ней. И это очень трогательно. Вот эта сцена, когда ты знаешь, что это играет актер, который говорит, от себя, что я скоро туда. Это прям, в общем, ребята, кто это написал, молодцы. И Роман Сергеевич молодец, он прям очень трогательный. Короче, пронзительная картина. Там есть такие пронзительные места, есть комичные места. Это такая драмедия, да, и комедия, и драма в одном. Это как раз одна из картин, где я озвучил целиком роль. Спасибо им за возможность. И как-то это... Короче, это была тяжелая работа. Паша, молодой режиссер, талантливо это делал. Был на озвучке с начала и до конца. И это такой опыт такой. То есть это работа, которую ты не можешь ждать, что она выйдет, хорошо у тебя. Потому что я не могу же заменить Мадянова, правда? Потому что это известный артист, замечательный артист. У него свой голос, который все знают. Я могу постараться сыграть то, что играл он, как бы быть на нем максимально похожим. То есть просто не испортить его кадр, его игру, его картинку. И это такая ты выходишь мокрый из студии все время. А почему ты озвучивал весь фильм, если он снялся в нем? Так случилось, у них съемочный период картины был поделен на части. У них есть, например, съемочная сессия номер 1. Роман Сергеевич разговаривает, как бы он как-то разговаривает, каким-то разговаривает, вроде нормально говорит. Проходит 2 месяца или 3 месяца, разрыв. Он приезжает, слушайте, все эти 2-3 месяца у него только ухудшалось состояние. Он приезжает на вторую сессию, и он как бы уже разговаривает, не может дышать тяжеловато, как бы слышно изменения. Проходит еще 2 месяца, у них следующая съемочная сессия. Так был построен съемочный график. Он же был очень загруженный артист. Приезжает, а там уже еле, и уже неразборчиво практически. У него плохо все со здоровьем. А внутри фильма это может быть в одной сцене. И как ты это сведешь? Да. У тебя весь звук не клеится вообще никак, никуда и никак. Как ты искал голос Мадяна? Вот как это происходило? Вот как ты для себя это тренировал? То есть как это происходит процесс? Первая история, это причем без шуток, это когда еще один репетирую справиться с нервиком, потому что, еще раз повторяю, здесь я не могу ничего делать того, что не делал он. То есть, короче,
глупое слово, большая ответственность, но тем не менее, это такая важная, то, что я звучу не мультик, не компьютерную игру, не придуманного персонажа, а мне нужно попасть прямо его интонации взять. Я репетировал, я слушал его куски, и просто закрыв глаза, ты мотаешь на репите эти кусочки и пытаешься услышать интонации, которые он играл. По тембру подогнаться раз, в его тембре работать. Это какой тембр у него? У него он выше, чем подзадавление, выше, чем у меня. И как вот он примерно вот плюс-минус. Я сейчас не без него в ушах, вот плюс-минус так. Он выше уходит. Чуть-чуть сипит капельку. И дальше ты на репите это слушаешь, а потом, когда мы начинаем озвучиваться, я прохожу первые там пару дублей, просто размечаешь, чтобы еще попасть в его дыхание и в его интонации уже, вот не которые мои интонации, как бы я фразу сказал, а как он сказал фразу, и пытаться максимально приблизиться. Но режиссер Павел сказал забавную штуку после... Мы все нервничали, и он нервничал, потому что у него есть картина, где нет звука главного героя, Мадянова. Угу. Он сказал... во-первых, сказал, что ему все нравится и вроде все получается, то есть кино не разламывается, не умирает, ничего, все хорошо. И меня успокоил этим. И второй он сказал, слушайте, говорит, забавная штука. Он говорит, вот я слышу, как играет то, что делает он, я слышу то, что делаете вы. И вы не то, чтобы делаете прямо кальку один в один, у вас там где-то вы уходите в свое. Он говорит, но все равно вроде с лицом все клеится. В общем, это странная история, Оксана. Она очень неблагодарная. То есть я буду рад, если это... Во-первых, я пойду кино смотреть, потому что мне важно прям глянуть, что получилось. Во-вторых, это такой прям трогательный прощальный фильм Мадянова, где он прям прощается прямо текстом с нами, как миром. И мне нужно посмотреть, я очень нервничаю, как это вышло, вот, чтобы у зрителя это ощущение не разломалось. Чтобы лицо и голос, они были бы одно. Я уверена, что зритель даже не поймет. Если мы не покажем этот подкаст, точно. Есть, значит, для меня, знаете, как я эту историю тоже рассказывал, это почему неблагодарная работа? Знали ли там, когда вы узнали, что в картине «Холодный лет 53» Анатолий Дмитриевич Папанов говорит не своим голосом то, что он умер? Он говорит голосом Игоря Ефимова, ныне тоже покойного, потому что Папанов Анатолий Дмитриевич скончался, как раз он вернулся, по-моему, с этих съемок «Лето, жара» из Карелии, они не досняли, поднялся в квартиру, жарко, нет горячей воды, он встал под холодный душ, сердце остановилось. Доснимали, насколько я вот помню, с того, что я читал, доснимали, там осталось немного доснять, поэтому досняли как-то с дублерами, со спины, кто-то актерами подзакрыл и так далее. А озвучки-то, вот его озвучил Игорь Ефимов. Я об этом узнал, когда стал работать в профессии, вот там, несколько лет назад, 2, 3, 4 года назад. Для меня это было открытие, потому что в кино я просто смотрю, я верю, я вижу персонажа и верю ему. Это такой высший плата. Вопрос, кто знает о том, что сделал Игорь Ефимов? Никто. Кто за это похвалил? Никто. Это очень неблагодарная история. Тут высшая похвала — это если никто на это не обратит никакого внимания. Я на это искренне надеюсь. Голос. А что еще ты знаешь, Сережа? Расскажи. Я много, послушайте, вы не поверите... звучит не так, как должен. Вы не поверите, Владимира Семеновича Высоцкого в одной из первых картин, я не помню название, Безруков, прикиньте. его переозвучили. Нормально? Высоцкого. И эту картину можно... Я не помню название, простите, мне нужно глянуть на фильмографию. Одна из первых картин. Поди спроси. Режиссеру не понравилось, как звучит Владимир Семенович. Недостаточно какой-то голос. В советском кино это очень частая история, то есть тогда почти все вообще переозвучивали, то есть сейчас у нас... перетонировали, потому что звук с площадки не писали чисто. У них же все голое, да, еще это звучание у них лысое. Там просто шумела кинокамера, то есть там, как сказать, технически все было сложнее, и это вообще очень частая история, что там одну роль могли несколько человек звучать. Вот, и, кстати, есть тоже очень классный, такой трогательный, как сказать, видеофрагмент, с озвучания фильма «Любовь и голуби». То есть вот там как-то озвучивают, это просто невероятно. Но они сами себя, там не было приглашенных. Да, они сами себя, но просто они озвучивали, то и вот тогда во-первых, они все, сейчас все озвучиваются отдельно, они прям тем же составом собирались и прям проигрывали, они проигрывали сцену, то есть там девочка плачет, там Владимир Меньшов ее, так сказать, направляет, корректирует, делает ей больно, чтобы она плакала. Да, то есть, это очень, очень такой трогательный момент, то есть это просто второй раз они играют эту сцену. Тогда нельзя было свести, это мы работаем сейчас все по одному, я уже начал работать, когда все сели по одному перед микрофоном. Раньше старшие мастера
Антоник, Андреев, многие все рассказывали, они работали, это кто еще начинал на студии Горького, это было в штате актер по озвучению, там актер дубляжа, штатная единица была. Ты идешь в штат на зарплату и озвучишь, что дают. Все работали на пленке же, и вот фильм, это, они называли это кольца. Вот если актер говорит вам, сколько колец в фильме, это актер старой школы. Потому что это физически кольцо, лента, закольцованный фрагмент, то есть, например, полный метр, это там 5-6 колец. 5-6 закольцованных от стопа до стопа, от склейки до склейки кусков. То, что рилы, да, рил называется, сейчас вот это рил, это осталось оттуда. Почему рилы? Ну, то есть сейчас же мы в цифре, какая разница, ты можешь кусочком фильм давать, но рилы это оттуда, вот эти кольца. И все входили в кадр, к микрофону, простите. Сколько народу в кадре, столько народу у микрофона. Можно успеть сказать, если у тебя одна реплика в начале, а потом у тебя нет 2 минуты, ты можешь тихонечко отойти, там везде ковер, тихонечко сесть там где-нибудь, не мешаясь. Но, соответственно, ты стоишь, мой коллега старший Леонид Владимирович Антоник, он рассказывал, они когда начинали, там великие, значит, и Джигарханян, и Демьяненко, и там Карапетян, и Белявский, великие мастера ремесла. Мы их знаем, там, Белявский — это Фокс из «Места встречи», да, Демьяненко — это Шурик, но они в гораздо, честно говоря, больше работы они сделали как актеры озвучения, как актеры, как артисты дубляжа. И стоят все великие, у одного монолог, у другого, третьего диалог, а у тебя кушать подано. И если ты насрешь свое кушать подано в свои губы, не вовремя зашел и мимо сказал, то встают, и все народные начинают это делать по новой. Потому что да, ты насрал точно. им в дубль. Тебя нельзя оттуда... Вот. Ну и, слушайте, возвращаясь... Ну это вообще нормальная история. Слушайте, кино вообще это большое жухольство. Я не знаю, вы в курсе, нет? Мы снимаем, как бы, как сказать, ну, неправду. Поэтому история, когда в кадре ноги одни, у одного руки другого, голова третьего, а голос четвертого, ну и что? И роботы это не... Роботы — это не роботы, вы знали? Это графика. Когда люди делают... они не убирают. Что Кровь все не так настоящая говорите? Я течет. Просто для меня удивительно, что на русский голос русское переозвучивание. Это называется Я вот не тонирование. знала. Этот вид работы называется тонирование, не озвучка, не дубляж, тонирование. Хотя я так тоже Тонирование мы делала. это делаем периодически. Ну, делала же ж. Да, делала, да. Ну вот. Но я как бы почему-то не придавала это значения. А когда вы это озвучили, я такая: "Ёлы-палы". Серёж, вот расскажи нам, ну, просто интересно, а как вот работать с голосом? Есть то, над чем можно работать, и то, над чем нельзя работать. Начала. То, над чем нельзя работать, это тембр. Тембр дан нам от рождения. Это строение голосовой щели. Мы не можем поменять тембр. Все остальное, над чем еще можно работать? Можно работать над дикцией, и дикцию можно поставить, научиться выговаривать все звукосочетания, читая любые буквосочетания. Можно. Это упражнение. Достигается упражнением. Можно убирать диалекты или привносить их, потому что на это всегда жалуются, ну, не жалуются, а над этим всегда работают педагоги по речи в театральных вузах. Когда приезжают первокурсники, поступают из разных регионов, то они привозят с собой акцент региона. Кто-то говорит с южным акцентом, кто-то говорит с каким-то выраженным дальневосточным, они очень быстро говорят акцентом, у кого-то уральский говорок. А я, можно, внедрюсь и расскажу? А представляете меня? Давай. В «Волшебный участок» 2 сезон Стёпа позвал быть консультантом ростовского диалекта на озвучании для Уколовой, которая хозяйку «Медной горы» играла. И они решили, что то, как она сделала, что-то как бы слабовато, и наши продюсеры такие: давайте попробуем ей какой-то акцент, какой-то говор. И я пришла, консультант ростовского говора, села. Я говорю: нужно тю. И такие: тю, хорошо. Нужно побольше гэкать. И вот представьте, Уколова, она такая: сейчас будем. Я такая: ну и пошукаем чуть-чуть. Я с таким деловым видом посидела, я такая: консультант по ростовскому говору, спасибо большое, и ушла. Ты видишь, что, наоборот, ты коуч по диалекту. Да. А здесь, наоборот, диалекты, короче, можно убрать говор. Чего еще? Можно натренировать дыхание, чтобы максимально, тоже зависит от объема легких, но можно дозированно выпускать воздух и тренировать просто длину фразы, которую ты можешь проговорить на одном дыхании, не вдыхая воздух обратно в легкие, пока этот выходит из тебя. Вот это можно. Это рэперы. Наверное. Ну вот, так что вот над одним можно, над тембром работать нельзя, ничего не получится. Если у вас тембр там неприятный или не нравится вам, или он высокий, а вам хочется низкий, или он низкий, а вам хочется высокий, вы с этим не поделаете, увы, ничего. А есть пластическая операция по Тембру? пластике связок?
ходят слухи, что, да, точнее так, смотрите, раньше ходили байки, что некоторые металлисты, например, Блэки Лоулес из группы Wasp, у него очень пронзительный голос, что он якобы делал себе специальные надрезы, надсечки на связках, Чтобы хрипеть-то? чтобы они зарубцевались и чтобы был хрип. Я думаю, что это вранье. Я был маленький, мне было лет 10, вот я слышал эти байки. Значит, у моей коллеги, увы, ныне покойной Лены Шульман, она как раз озвучила «Рыбку Дори» в мультике, где был ее осьминог Хэнк. Значит, Лена Анатольевна, у нее одно время на связке возникла проблема, там был такой полип, нарост, и это мешало, у нее появилась в голосе хрипотца. Но ее это начало беспокоить, то, что эта штука начала расти. Ей сделали операцию в Питере, какое-то время она молчала, пока все это заживало, и когда Елена Анатольевна вышла и начала работать опять, она как будто прям восстановила голосовую девственность. У нее ушла эта хрипотца, и она стала звучать как юная 17-летняя принцесса. То есть она не могла выдать хрипотцу обратно на этом месте, где не было смыкания полного. Мгм. Теперь у нее отличное полное как бы смыкание. То есть, короче, операции делаются, но сделать операцию специально, чтобы ухудшить, я, честно говоря, только как байки слышал. Хотя принцип понятен. Если вот эта голосовая щель и вот эти ее две слагаемых, вот то, между чем она, две складки, голосовые складки, если они будут повреждены и зарубцуются, то мы получим голос, конечно же, хриплый и уникальный. Это произошло у Василия Борисовича Ливанова, который простудился на съемках, тяжело ангинил и потом выздоровел. И когда он выздоровел, вот получил эти рубцы, и вот голос Карлсона и Шерлока Холмса, эту хрипловатость он не мог убрать. Вау. И это произошло с Владимиром Семеновичем Высоцким, который тоже где-то чем-то тяжелым переболел в детстве. Из того, что я читал, то же самое. Зарубцевали связки, из зарубцов получился вот этот вот... Получился э, Высоцкий. Да, но я не слышал, чтобы это делали операционно. Хотя принцип... Ну вот теперь, если специально. честно, звучит так заманчиво, что после вот этих... Представьте, что у вас есть такой голос, но нет такого таланта. Вернемся к кибердеревне. Кибердеревня, что вам дала? Так это огромные поездки вообще. У вас в первом сезоне вы где были? На Камчатке, да? Мгм. От Камчатки. Ярославская, Выборге. Камчатка, Рязанская. Да, ну то есть у нас очень обширная география съемок, то есть если особенности учитывать YouTube-ролики, да, то мы вообще побывали действительно по всей, как сказать, по всей России почти, за исключением Владивостока. Вот, в Владивостоке мы еще пока не были, так что кто знает. Третий сезон. Да, 3-й сезон. Вот. А так мы были действительно... Ну, мы искали натуру в Выборге для 2-го сезона, но, к сожалению, хотя очень классный город, но нам под нашу задачу он не очень подошел. Вот, мы были на Камчатке, причем сразу после извержения вулкана Шевелуч в 23-м году. Это для того, чтобы был пыль. Да, Был. для того, Пепел. чтобы был Была. пепел, да. Пепловики. Пепловики, да. Я просто помню, я почему это говорю, потому Да. что в этот момент я сижу в офисе, забегает Оля, Да. Продюсер. Да, продюсер Оля Кушнир. И она такая: собираемся срочно, на Камчатке вулкан сошел, там пыль, мы едем туда снимать. И все в кабинете, что происходит? И она быстро что-то с полок хватает. Нам нужно это собрать с собой. Где голова робота? Голова робота. И убежала. Она говорит: мы уехали снимать. И все. И мы такие: а это хотя бы безопасно, Оля? Это было на первом сезоне. На втором сезоне было гораздо меньше поездок, к сожалению. Там есть несколько локаций, которые мы бы хотели бы туда и должны были бы, но не поехали. Это какие? Калмыкия, Да. возможно, Бурятия. Калмыки, да, вот, то есть мы хотели зацепить Тобольск. степи, мы хотели, у нас есть локация тюрьмы, она в первой серии, мы хотели ее снимать в Тобольске, вот, потому что там очень классный тюремный замок. Равелин. Да, Тобольский Прям Равелин есть. настоящий. Вот, но тем не менее, во 2-м сезоне мы побывали в Питере, в Питере, на Патриках. Тоже, знаете ли, Планета Патриарши. Да, Планета Патрики. отдельная, да, вот. В общем, да, география у нас очень широкая, то есть и это и маленькие города, мы были в Вятском, это ЦР. Ярославская область, да, село Ярославская, Вятское, да. клёвое. Поэтому, ну, естественно, Рязань, наше сердце там. У нас поездок вообще, это к вопросу, давай, часто странно спрашиваешь про 3-й сезон, как будто здесь какая-то инсайдерская информация, а у нас ее нет. Мы должны ездить больше. Это, я причем это говорю, мне не оплачивается дорога. Ну, в смысле, я не получаю за командировку каких-то доп. Денег. Это, наоборот, для всех геморрой, потому что едешь, спишь черти где, да, там лететь далеко или ехать далеко. Просто эта фишка, на мой взгляд, это
визитная карточка кибердеревни. Мы много ездим по стране, и мы ее показываем. И вот эта вот история, когда там, условно, Леха Фомин умеет врисовать. У нас, ты сказал в начале слова хромакея, у нас очень мало хромакея. Мы очень мало снимаем в студии. Леха Фоменко, и другие ребята, все, кто занимается CG, кто умеет врисовать объект в совершенно российский пейзаж, у нас огромная страна, и мы можем показывать самые разные ее уголки. У нас должно быть больше мы должны это делать, мы должны ездить. Интересная штука, что я почему как раз-таки и за поездки, потому что человек, который изначально создавал графику, люди, креативные продюсеры, занимаются графикой. И звучит, и вы такие, мы на хромаке вообще это не смешно, снимаем. согласен. Мы ездим в Калмыкию, в Выборге, мы туда. Вы понимаете, да? То есть кажется... Не мы, а он. Меня не смотрите. Да, это странно. Я вам говорю, это Кажется, странный. что как будто бы вы просто зашли в хромакейный павильон и отсняли бы там. Да, все так говорят. Но- Да. На самом деле никто просто не любит хромакей, как бы и заслуженно. То есть хромакей — это такая вынужденная мера обычно всегда. То есть обычно как бы все нормальные ребята стараются снимать не на хромакее. На хромакее снимается, если локация, ее невозможно просто построить, просто нет такой. Либо если просто бюджет настолько маленький именно на производство, что нужно снимать на хромакее и большой на графику, потому что потом много всего приходится рисовать. А мне кажется, вот представь, это просто, и мне интересно как дискуссия, что в моей голове как бы ты наоборот чувствуешь, что на хромакее, если снимаешь, ты можешь сделать там, особенно если у тебя мир магический, Мгм. то ты думаешь о том, что на хромакее проще и графика гораздо лучше сделает, чем если мы сейчас поедем куда-то, станем на фоне, там дождь, и еще робота туда Не, пририсовать. это вот ровно наоборот, на самом деле. Это как бы такой контринтуитивно, но это ровно наоборот, потому что когда уже есть какая-то основа, всегда гораздо проще туда что-то встроить, и это гораздо более реалистично всегда выглядит, потому что уже есть, настоящий свет от неба, да, который ты никакими студийными условиями, там, включая LED-экраны, не создашь никогда в жизни. Есть правильная дымка, есть правильная атмосфера, артисты понимают, где они находятся, и как бы, и случается магия. Ну, это Ходишь на озеро, Да, и вдруг дождь. Да. Представляешь? Все, за тебя природа все нарисовала. да. Представь, все это убрали. Сколько тебе надо рисовать? Ты свихнешься. раз вы тут вдвоем, а вы будете ли честны? Были ли у вас конфликты? У нас Нет. нет, у нас нет. Прям конфликтов нет. У нас были разговоры, и Мгм. продолжаются разговоры. Я эти разговоры весьма ценю. Мы обсуждаем, и у нас всегда есть темы в рамках работы, когда мы делаем, неважно, это читки до и там репетиции, или там Мгм. мы на смене, и мы во время, Мгм. или мы после где-то на озвучке, или в рамках там уже промоушен какой-то компании. Короче, мы много разговариваем, мы обсуждаем какие-то штуки. У нас не было ни одного творческого конфликта, когда вот прям коса на камень. Мгм. Я как актер по субординации в любом случае вынужден был бы уступить, потому что есть субординация, режиссер номер один. Но у нас не было ни разу никаких таких Да, затыков, тоже чтобы... не припомню. И это, хорошо. То есть мы, Мгм. мне кажется, видим Да, во многом это- одними глазами Мгм. историю. Но в чем-то были не согласны, а потом пришли к какому-то общему. Было Да, но мы такое? очень быстро, да, мне да. кажется, приходим, когда бывает, что меня смущает что-то, например, в сценарии, в сцене, и мы разговариваем до сцены, и Митя обычно говорит, да, ок, да, давайте делаем так-то. Бывает, наоборот, когда я что-то сыграл, вы подходите и просите, не, давай вот это мы не будем делать, сыграем так-то. Но обычно это достаточно вот 2 слов и переделать. То есть Мгм. там нету у нас никогда не было критических противоречий. Мы честно. обычно просто, как сказать... Это такая рихтовка. Да, то есть мы обычно просто приводим доводы, то есть не просто потому, что я так хочу, а потому. Потому. Взрослые, осознанные, скучные люди. Да, Это правда, да. стараемся. А ты второй сезон еще не посмотрел, правильно? Только то, что озвучивал. Да. Вот первый сезон, когда ты пришел его смотреть, тебя удивляло, поражало, вот какие эмоции вызывала графика? Как вообще она среди тебя, и ты внутри нее? Смотри, я когда как зритель это вижу, мне это... Я смотрю как зритель, извините за глупую формулировку. То есть если она круто нарисована, меня поражает, что она круто нарисована. Мгм. У нас крутая графика. Люди, согласитесь, там вот все, кто работает Фомин, Шутов и все остальные, я не могу назвать десятки фамилий, те, все художники, кто прям вот работает руками, это высокий, очень высокий по мировым меркам уровень CG. Поэтому, когда я вижу там в первом сезоне какой-нибудь садящийся корабль,
Барагозина на планету. Помните, когда он первой серии, он садится на Марс, и тучи пыли, ему расстилает эту там ковровую дорожку и натягивают бахилы, чтобы он, не дай бог, не испачкался, там куча деталек, чтобы он не испачкался, когда идет по незнакомой планете. Я когда это вижу, меня это так же завораживает, как и всех остальных, потому что даже я читал сценарий, я знаю, что он сядет. Но когда ты видишь, это же в этом и есть магия кино, когда ты видишь нарисованную эту огромную штуку, где у тебя есть и где-то струи плазмы, которые бьют, где-то горячий воздух, который дисторшн искажает картинку, и все это сделано прям одним талантливейшим куском, я так же, как все, смотрю, потому что это красиво. Мне кажется, для меня магия не разрушается. Я смотрю, как все. Я получаю удовольствие. Сережа, вот понятно, что ты с графикой очень хорошо связан, но в целом ты уже доверяешь так команде, что они сами что-то делают, или все по твоим ТЗ каким-то конкретным? Или у вас сотворчество? Я придумываю какие-то концептуальные вещи, да, то есть там как будет, как бы я хотел, чтобы выглядела определенная штука, да, и обычно я это еще стараюсь на этапе сценария придумывать, чтобы мы могли как бы снимать определенные сцены, да, с учетом этого. А ты это озвучиваешь или как-то рисуешь? Я обычно рисую, накидываю, там что-то рендерю. Сейчас, опять же, появились нейросети, то есть я уже с применением нейросеток делаю, то есть это получается довольно быстро, и уже на основе этого это либо уходит в работу, либо, если нужна какая-то доработка и детализация, это уходит в работу художников, либо на следующую стадию. Некоторые вещи, естественно, не успеваются как бы в придумках заранее, и поэтому там кто-то может предложить, то есть мы всегда относимся, с распростертыми объятиями к новым идеям. Если у кого-то возникает идея, а давайте сделаем что-то прикольное, то, там какой-нибудь, не знаю, там классный автобус с какой-то забавной надписью, то мы обычно очень, очень радостно это воспринимаем, и поэтому это такой, это процесс сложный, творческий, то есть когда этот проект только начинался, я делал значительно больше по графике, сейчас это уже просто невозможно, потому что это 3000 шотов и высокодетальных ассетов, и естественно, что это лучше делать профессионалам, которые этим занимаются постоянно. Поэтому это, в общем, такое очень сложно. Но что-то я делаю, включая работу над художественным образом, там, отдельными какими-то кадрами. Так, у меня есть вопросы от подписчиков. Да. Анна Дмитриева пишет. Сергею Чихачеву. Знаете ли вы про фанатское творчество по кибердеревне? Что думаете о нем? Я видел арты. Рисунков я видел много и всяких. Это от шаржей, карикатур, до каких-то альтернативных постеров и так далее. Мне известна эта штука. Дальше мне известно то, что связано с нами. Это делала компания, мне кажется, Рубрик, которая сделала всякие конструкторы. У нас есть кибербуханка, которую можно это только не Лего, а Рубрик, можно собрать из деталек. Прикольно. Еще это прикольно. Да. И это тоже, оно не то чтобы прямо народное, но это точно тоже фан-творчество. Поэтому ответ знаю ли я? Я знаю, да. Какие-то штуки мне нравятся. Я не расслышал. Мне 98 лет, я плохо... Эдит. Пьехи. Эдит. Но когда ты такая нарезка, но ты замедленно... Вот так вот. Да, конечно. Не было такого? Конечно, я знаю. Серёж, как это? Я сейчас сниму тебя на видео, мы сделаем тебе... Хорошо, я видел и это тоже. С тобой? Я не знал, что это творчество, но видел. Пошевелись чуть-чуть. Хорошо я шевелюсь? Так, я плохо снимаю где-то, я обычно тоже их То есть вижу. мне все равно, как шевелиться, да, ты все равно плохо снимешь. В общем, здесь будет эдит. Хорошо. И пишет Александр Ши. Николай, тут как будто предъявы. Я зачитаю. Да, я занял денег, и что? Я отдам, сказал. Так, послушайте, Николай с Марса не был замечен в злоупотреблении горячительными напитками, но весь его вид, в скобках, тельняшка, телогрейка с расстрельным пулевым отверстием на спине, навязывает стереотип сильно пьющего русского мужика. Вопрос. Как Николаю удается не бухать горько, когда вся вселенная готова на него ополчиться? И как сам Сергей относится к такому роду разрядке, так сказать? Возможно, на Марсе есть более современные способы расслабления. Чайный гриб, например. Чайный гриб у нас есть. Да, подождите, еще не... Да и откуда у него телогрейка? От отца по работе досталось? Спасибо.
Спасибо за большой сложный вопрос. Значит, начну с конца. Я не бухаю. Я, как физлицо, как Сергей Чихачев. Не бухаю я. Значит, Николай, не бухает он. У нас есть чайный гриб. У нас, нигде не было, чтобы Николай был пьяный и пил алкоголь. Чайный гриб производит какой-то, он генно-модифицированный у нас, он производит какой-то явный напиток, который пьют вот в случае, если надо вот как-то расслабиться. Можете, наверное, позволить иногда, но не, запойно нет. А ватник у него драный, потому что это ватник 67-го года, 1900. Он старше меня. Он, я не знаю, у нас, кстати, на 3-й сезон, если он будет, нам нужен новый костюм. Да, Этот ватник умирает. Да. Я его сегодня последний раз надевал для съемки перед вами для Кинопоиска. Да, он умирает, он 1967 года. А где вы его взяли? Это ватник дедушки моего друга Федора Ведерникова, с которым как раз-таки тоже снимали первый ролик. Вот, просто вот это... А дырка там так и была? Да. То есть она... Оксана, ему 60 лет этому ватнику, через 2 года мы будем праздновать ее юбилей. Была ли на нем дырка? На нем 60 лет. Целое поколение родились, извините, и ушли. Дырка на ватнике. А у этой Лады ты Тойота только что начал барахлить карбюратор. Помните старый мем? Как мастер Угуэй, так это я вас оставляю. Просто растворился в какой-то момент девчонки, Серёжа. художники по костюму, Алена Тен, они попытали, естественно, после операционно возник вопрос, что делать? У нас нет дубля костюма. Нету. Потому что этот ватник, один. И они стали этот ватник искать. И они проводили ресерч месяц за месяцем. И оказалось, что они нашли завод, где шили нашли историю завода. Завод не существует. Это танковые ватники, которые выпускались до 1967 года на каком-то одном заводе, не знаю, в Пскове где-то. И их нет. Это лимитированная серия. Дедушка Федора Ведерникова, видимо, был танкист, служивший до 1967 года в армии. Давайте подписчикам скажем. Да мы уже говорили, давайте еще раз скажем. Еще раз скажем. Ватник танковый, вот как на Николае, танковая телогрейка. Вот здесь фотография. Или в танковые войска. Вот здесь фотография, и сделайте вот так, как надо. Сделайте мудовое движение телом, это очень клево. Нет, ватник. Если у вас найдется, пожалуйста, выйдите на нас. Ребятам очень нужен. Да, ваш ватник сыграет у нас. Так откуда у него телогрейка? Предъява, наверное, к тебе. Откуда ты придумал? Потому что, потому что Николай, он человек, который ценит собственное удобство. И ценит старые вещи. Он относится к ним с уважением, поэтому у него такой вот образ. Но вы видели, он ничего не выбрасывает, Николай. Он такой скопидом. Помните, где он нашел, собственно говоря, этого робота, который впоследствии стал рыбогой? На помойке. Там же мог и ватник найти. Смотрит ватник, ничего, дырочка. Там Надька зашьет, и нормальный, хороший ватник. И точно смотри, сколько лет он живет. Да. На нас. Все поняли, Александр Ши. Вот какой развернутый ответ. Да. Ну что, спасибо вам большое. Было спасибо, интересно. что позвали. Спасибо вам. Давайте удачного сезона Кибердеревни 2, классного 3-го сезона, который, наверное, будет, и там Сережа будет думать, пойду, не пойду. Вот это вот все. Да нет, почему? Если все будет хорошо, то не буду думать. Да. Все, тогда главное, чтобы классно прошел 2-й сезон. Спасибо вам большое. Спасибо. Да. Спасибо. Все, ура, была рада вас видеть. Взаимно. Фух, стоп. Фух.